Друзья, сегодня мы обсудим с вами одну очень животрепещущую тему. Вот такой вот Xiaomi Mi TV 4 Stick, Mi TV Stick 4K, вот так вот будет правильней, на Amlogic S905Y4 процессоре, и мне вот прям завалили меня вопросами. Но есть Mi Cool KD3, он новый, он там вообще круче, и вот он круче, чем Xiaomi Mi TV Stick. Так вот, сегодня мы разберем, почему Xiaomi Mi TV Stick топ из стиков из Китая на сегодняшний день, почему Mi Cool KD3 не будет топом, и сравним их в этом обзоре на канале Технозон, так что поехали. Вы знаете, перед тем, как мы сейчас перейдем на AliExpress и начнем сравнивать именно оттуда, я вам советую нажать подписаться, колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши самые важные, интересные и классные обзоры, а еще ссылки на вот этот вот Xiaomi Mi TV Stick и на те стики, которые мы сегодня обсудим, будут лежать в описании под видео, как и обзоры на них. Смотрите, дело в том, что когда вышел Mi Cool KD3, все мне начали писать, что это будет топ. Не знаю, с чего они решили, но давайте мы начнем с цены. На текущий момент Xiaomi Mi TV Stick 4K, давайте мы выберем его, в среднем стоит, а вот, кстати, вы видели, он сейчас стоит уже 49,99, но это, скорее всего, Xiaomi, да нет, слушайте, вообще жесть, 49,99, вау! Вау, он еще подешевел, он стал дешевле, но правда доставка, это у меня стоит Пуэрто-Рико. Узнать доставку для вашего региона вы можете просто-напросто перейти, выбрать вашу страну, потому что у меня стоит почему-то Пуэрто-Рико. Выбираете страну и смотрите доставку. В общем-то, цена вообще, сладенькая, да? Дело в том, что тот же самый Mi Cool KD3 на текущий момент стоит в среднем $55, а вот я вижу появился $44. Ну давайте, это, слушайте, это скорее всего для Пуэрто-Рико такая цена. Да нет, такая вот цена. Действительно дешево, $44, но опять же доставочка качает. В среднем это будет $50-55 по кругу. Но тут такое дело. Дело в том, что и тот стик, и то есть и Xiaomi Mi TV 4K, и Mi Cool KD3 основаны на одинаковом процессоре. Этот процессор Amlogic S905Y4. И вот мы будем основывать наше сравнение конкретно на обзорах, на двух обзорах, но только не на... знаете на чем? Не на Mi Cool KD3 и нашем Xiaomi Mi TV 4K, а на Realme. Знаете почему? Потому что по сути, что сделал Mi Cool? Они просто-напросто выпустили клон. И клон этот является клоном Realme. Вот у меня здесь мой обзор на TV-стик Realme 4K. Здесь мы видим производитель у нас Skyward Digital, то есть и Realme, и Mi Cool, одного поля ягода, просто бренды, которые цепляют свой шильдик на какие-то произведенные сторонними производителями вещи. Допустим, тот же самый, если мы откроем Mi Cool KD3 от Mi Cool, то это тот же Skyward Digital. Мы можем с вами сравнить, это та же самая плата. Вот давайте, так вот будет, наверное, легче, я сейчас поменьше сделаю. Это та же самая плата HP 46BY4 платформа. То есть, HP 46B, Y4 здесь всего лишь обозначили процессор. Здесь тоже Y4, вот она, BY4. Это устройство YYT и там, и там. То есть, это абсолютно идентичные два ТВ-стика, только с разными пультами. И единственная разница, но почему, в принципе, я сейчас вам скажу Realme, почему? Потому что если вы хотите брать из этих двух стиков что-то одно, то взяв Realme за те деньги, которые за него просят, там, $43, то, что там $15-13, даже не обращайте внимания, нереальные цены. Мы однозначно проверенных продавцов предоставляем, поэтому вы не попадете. То есть, взяв Realme за $42, вы получите примерно то же самое. Но тут есть одно но. В Mi Cool KD3 есть управление пультом инфракрасной опцией вашего телевизора. И она действительно там есть.
Это все, в принципе, делает, скажем так, преимущество до тех пор, пока вы не используете какие-то Bluetooth моменты. Почему? Потому что если вы используете Bluetooth акустику, а есть такие люди, то вам нужно будет управление громкостью самого Android устройства, а не инфракрасной опции вашего телевизора. Потому что если он подключен по Bluetooth напрямую к самой приставке, либо к ТВ-стику, регулировать таким образом вы громкость не сможете. И мы с этим сталкиваемся. Но это все мелочи. Давайте теперь пройдемся по преимуществам каждого из стиков и вернемся изначально к Xiaomi Mi TV 4K. Что же нам вообще предлагает Xiaomi Mi TV 4K? Это интерфейс Android TV. Вы его сейчас видите на моем экране. То есть я делал обзор, показал, что это классический интерфейс Android TV, у которого есть каналы рекомендаций, которые вы можете перемещать, удалять, добавлять и делать с этим огромное количество различных действий. Realme 4K, как и Mi Cool KD3, мы сейчас с вами перейдем и увидим интерфейс. Это Google TV интерфейс с одним меню, вернее, в одной строкой на приложение, в одной вкладкой приложения и огромным количеством каналов, с которыми вы ничего сделать не сможете, потому что Google TV, как его вывалил, так оно и будет у вас лежать на экране. И правильно я вот применил, вывалил, навалял, потому что Google TV изначально платформа слабее. То есть, если учитывать цену, всего лишь разница там даже в $10 вниз, даже в $10, хотя она сейчас меньше, то вы же понимаете, что круче купить Android TV платформу, чем Google TV, потому что Android TV кастомизируется, Google TV нет. В Android TV есть каналы, в Google TV нет. И тут еще немаловажный аспект. Дело в том, что в Xiaomi Mi TV 4K работает глобальный поиск на поиск внутри приложений, которые обеспечивают мультимедиа, то в Google TV вы таких моментов не найдете. То есть там будет работать на покупку этого самого контента внутри приложений, не более, не менее. Это вы все можете увидеть в наших обзорах. Я специально ориентируюсь на наши обзоры. То есть взять вот таким вот образом пульт и сказать там: найди мне, пожалуйста, какой-то там фильм, то ну давайте мы сейчас это все дело посмотрим, как это реализовано в Google TV. По сути, я вот проверяю голосовую функцию на Google TV, например, выбиваю черный список, и у меня вываливает вот черный список в вот таком виде, и мы можем только там зайти, посмотреть, какие есть сезоны, и приобрести этот сериал в каких-то сервисах, которые его предлагают. То есть это единственное, что мы можем сделать на текущий момент на Google TV. Это важно понимать. Что может еще, в принципе, наш Xiaomi Mi TV 4K по сравнению с Realme и с Mi Cool KD3? Ну, во-первых, у Xiaomi Mi TV 4K есть точно такой же инфракрасный пульт. Ну, это мы тоже показывали в своем обзоре. И вот, пожалуйста, у нас я показываю как раз, как настраивается мой телевизор с помощью данного пульта. То есть он работает, мой ресивер, все прекрасно работает. То есть мы можем точно так же осуществлять управление телевизором на Xiaomi Mi TV 4K, как и на Mi Cool KD3. Да, на Mi Cool KD3 вы это можете делать. Дальше. Что же мы имеем в Xiaomi Mi TV 4K? Мы имеем Dolby Vision. Это технология, позволяющая, ну это улучшенный HDR, да, с поддержкой Dolby Vision, Netflix, несмотря на то, что в Mi Cool KD3 тоже есть Netflix, но там есть только HDR. Вот и все. Мы в Xiaomi Mi TV 4K получаем Dolby Vision. Немаловажный момент, мы получаем Dolby Atmos, которого в Mi Cool KD3 нет. Немаловажный момент, мы получаем еще с вами DTS, которого ни в Realme, ни в Mi Cool KD3 нет просто-напросто. И самое главное, что здесь мы через приложение TV Quick Actions можем реализовать автофреймрейт. Автофреймрейт на Mi Cool KD3, на Realme Stick 4K через TV Quick Actions и просто не работает. Его там просто-напросто нет. Вы можете об этом забыть. Поэтому это еще одно преимущество у Xiaomi Mi TV 4K стика перед вот этой вот платформой, которую выпускает Skyward. Именно
именно так мы можем обозвать это единый ТВ-бокс, который выпускается под разными брендами. Конечно же, работают они все с вот такими вот переходниками OTG кабелями. Вы можете подключать жесткий диск через хабы Ugreen, которые мы тоже тестировали. У меня даже где-то валялся, но, к сожалению, на текущий момент я его куда-то домой отвез и там использую со своим стиком 4К. То есть это тоже работает. Вы можете подключить USB, внешний сетевой модуль, но немаловажный тоже момент. Работают примерно одинаково эти все приставки с Wi-Fi, которые выдают, ну давайте вот смотрите, Xiaomi Mi TV 4K. Он выдает больше 300 мегабит. То есть вы должны это понимать, что в 5 гигагерцовых сетях он выдает больше 300 мегабит. То, что были какие-то проблемы на старте с 2,4 ГГц, решается это все выбором одной ширины канала в 2,4 ГГц в самом роутере, либо 40, либо 20, и тогда у него 2,4 становится вообще просто идеально работающим. В Xiaomi, ну, грубо говоря, в Skyward у нас скорость, сейчас я вам покажу, скорость тоже ошеломительная, больше 400 мегабит в секунду. Это как бы мега супер результат. Он на загрузку и на выгрузку тоже очень высокий. И работают модули во всех этих приставках одинаково. Также работает и в Xiaomi Mi TV 4K, и в Realme абсолютно одинаково кодек AV1. То есть они поддерживают AV1 кодек для проигрывания стриминговых сервисов. Например, в YouTube AV1 уже работает, Netflix частично начал использовать, работает. Но тут вот есть один интересный момент. По истории использования Xiaomi устройств, вот этих вот стиков, приставок, обновления приходят до сих пор на Xiaomi Mi Box 3, который был выпущен еще в 2016 году. Нет, в каком? 2018, да, в 2018 году, по-моему, он был выпущен. Да, в 2018 году был выпущен Xiaomi Mi Box 3, и он до сих пор получает обновление. Он получил переход с Android с 6 на 8, с 8 на 9, на секундочку. И продолжает получать обнову, ну, на 10, по-моему. Что у нас там? У меня Mi Box 3 стоит, я сегодня поеду. У мамы стоит, я там, по-моему, 10 уже получал. Напишите в комментах, уже просто-напросто у меня столько этих боксов в голове. А вот насчет Realme и насчет, допустим, того же самого Mi Coolca D3, я на 1000% уверен, что обновлений больше не будет. Но у меня есть на то основание, потому что я использую также Mi Coolca M2 в своей работе, который выпущен тем же самым Skyward, и, к сожалению, ни одного обновления почти за год так и не прилетело. Поэтому мы можем про обновление забыть. И к тому же мы уже понимаем, что это Google TV, это Android TV. И мы уже даже сейчас вырисовывается, что Xiaomi Mi TV 4K более привлекателен, несмотря на его цену на $8 дороже. Для тех, кто начнет говорить, что там процессор, быстродействие, но дело в том, что все эти приставки основаны на 4X ARM Cortex A35, это 4-ядерные процессоры AMLogic S905Y4, 2-гигагерцовые, все три ТВ-стика вот этих вот имеют одинаковый процессор, но абсолютно разную реализацию. И давайте так, уже я буду подводить резюме, все уже начинают понимать, что Xiaomi это действительно топ из стиков из Китая, и основные преимущества перед всеми этими стиками из Китая мы имеем сертификации Dolby Atmos, Dolby Vision, HDR10, DTS HD заявлен, пока не реализован, Android TV платформа, голосовой поиск глобальный, инфракрасная опция в самом пульте, позволяющая настроить ваш ресивер либо телевизор. То есть это мы все имеем. И, конечно же, поддержка обновлений, которые систематически приходят на устройство Xiaomi. В отличие от тех же самых Mi Coolca D3, ну, в общем-то, Skyward линейки, которые действительно работают неплохо. Я не скажу, что это плохие ТВ-боксы, они неплохо работают, но имеем, что имеем. Имеем Google интерфейс без глобального голосового поиска, мы не имеем там Dolby Vision, мы не имеем там Dolby Atmos и не имеем DTS. Ну, есть как есть, хотя там тоже сертификат, Netflix, вы можете ставить там Кинопоиск, Иви, все что угодно, они тоже будут прекрасно работать. В остальном все мы конкретно рекомендуем из этого всего набора Xiaomi Mi TV 4K, ссылки в описании под видео, а с вами был Bubble на канале Технозон, пока.